Все. Тут прямой эфир, везде прямой эфир. Я, правда, не знаю, получается, у нас в Инстаграме прямой эфир. Тогда надо в Инстаграм идти. Да, да, я думаю, что мы сейчас здесь свернемся и все будем делать в Инсте, а я сюда просто потом выложу запись, потому что, к сожалению, не получилось ей войти как-то странно, не понимаю почему. Ну, есть что есть. Что, придешь в Прямой эфир в Инстаграм? Инстаграме твоей странички. Угу, да, да. Сейчас я это Давай, добавлю в комментариях, что выкладываю приходи. еще. Ладненько. Хорошо, давай. Так, ну что, получается войти? Вот они, технические неполадочки. Так, пока никого не вижу. О, получилось подключиться, ура. Привет. Здорово. Привет. Правильно же я понимаю, что вот мы подключились, и запись уже идет. То есть все, Да, да, что... да, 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 да. Привет, привет, привет. Привет. Скажи мне, у тебя Телеграм запущен уже, да? Слышно все там Ты нормально? знаешь, Телеграм запущен, но я вот не понимаю, как бы, насколько есть смысл в нем, потому что тебя тут не видно. Ты думаешь, что будет слышно, да? Вот в этом смысл. В Телеграме спроси людей. Пока никого нет, пришел один человек и сказал, что с удовольствием перейдет в Инстаграм. И я Супер, подумала, да, что если что, то я да, просто да. запись выложу здесь. Здесь можно будет задать вопросы. Вот. Эм, Так. Да, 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 хорошо. Что, Сейчас, поехали тогда? да, буквально пару минут. Мгм. Давай Да, заполним подождем. сразу, да, пока Инстаграм объявит о нашем старте, потому что у тебя пока объявится, потом у меня пока объявится, Мгм. люди увидят. Ам, Да, да. Вот. Слушай, на самом деле я хотела тебе сказать, что очень большой резонанс наше с тобой интервью приобрело. То есть из подкастов оно прям такое, из тех, что выпускались до этого, оно прям такое, очень много комментариев, да, очень много сообщений. И спасибо тебе Я за, даже за хочу это. сейчас Я думаю, зайти что... прям, я хочу зайти и прям комментарии посмотреть, потому что, честно, я их не посмотрела, не Ну, успела все почитать. мгм, мгм. Поэтому 20 лет Германии я сейчас прям задам. Давай пару слов о себе для Давай. моих, да, чтобы тоже они увидели. И я потом тоже представлюсь, и мы с тобой пойдем, Мгм. чтобы не терять времени. Потому что Да, вначале всегда, знаешь, проматываешь, когда это вся молчаливая да, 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 штука. да. Вот, мы с тобой сразу это все заполним. Так, вот я Мгм, нашла, сейчас я открываю наш комментарий и посмотрю. мгм, мгм. Да, я тогда тоже параллельно открываю. Это будет вот здесь вот. М, Так. Мгм. Хорошо. В общем, давай, да, я тебя представлю своим подписчикам, ты меня своим. В общем, Мария живет в Германии, она коуч. Самое главное и самое крутое, что вообще получается, что у нас с ней очень такие смежная деятельность, однако есть и разница, да. Вот, но Маша, Мария, да, лучше так, специализируется именно на Германии, вот, и она работает, то есть в структуре, да, в органе, можно сказать, или в Давай, школе. давай ты про себя, я сама расскажу, давай, да, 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 потому будет что так, я как бы, наверное, тебе легче будет про себя сказать, потому что я да. про тебя, мне тяжело будет про тебя сказать. Окей, да, окей, давай так. Я занимаюсь, то есть с чего вообще началось все это? Сейчас я, наверное, могу уже назвать себя интеграционным коучем и миграционным. Вот. Я официально иду, уже близка к получению сертификата. Я, ну, пошла на учебу, вот, потому что до этого я просто помогала так нативно, да, иммигрантам и тем, кто хочет эмигрировать. А в итоге приняла решение, что надо отучиться, чтобы это все было, ну, там, и знания структурировать.
В общем, я иммиграционный коуч. Я помогаю людям в иммиграции, в интеграции, вот, в иммиграции, то есть от процесса вообще там принятия решения иммигрировать до там момента, не знаю, нахождения работы, когда человек может сказать: все, я уже переехал, у меня все хорошо, я местный. Вот. Мгм. Но по большей части, конечно, эмоционально. То есть я не даю инструкции, типа, пойди туда, там вот возьми такую-то бумажку, нет. Я именно мотивирую, нахожу в тебе там мотивацию, куда двигаться, для чего тебе нужна иммиграция, и нужна ли она тебе вообще. Вот. И, ну, в общем, помочь вообще ответить на вопрос, зачем ты в этой жизни, чем заняться и что делать. Вот. Ну и, Да. естественно, мой проект, началось вообще все с проекта «Перелетные гуси», который я создала полгода назад. Мы стартанули наконец-то. Я Проект состоит из нескольких частей, вот, и, собственно, основная часть — это подкасты, в которых я беру интервью у людей из разных стран, которые рассказывают, как они переехали, куда они переехали, как было сложно интегрироваться, какие были вопросы, культурные различия, насколько сложно учить язык и как вообще там интегрироваться на местности, какая работа там есть, со знанием языка, без знания языка. Ну и, конечно, самое главное, спрашиваю, довольны ли они тем, что они переехали. То есть какой результат, да, то есть... И моя задача такими интервью, чтобы люди смотрели, вот, например, придумали там в Шотландию ехать или в Германию. О, есть тут интервью, посмотрели на канале интервью именно про эту страну, и, собственно, там приняли решение, подходит, не подходит, или, если есть желание, прям задали вопрос непосредственно интервьюиру, они все на связи, вот, и ответили им, ну, то есть, какие вопросы есть, собственно, они могут получить ответ уже Мгм. там либо в Телеграм-канале, либо в комментариях на Ютубе. Вот. В общем, я вот, как бы, можно так сказать, стартапер и создатель проекта «Перелетные гуси» и вот интеграционный миграционный коуч. Давай Супер. теперь переходим к тебе. Расскажи о себе. Меня зовут Мария Енчин, я психолог, коуч, мотивационный тренер даже больше уже. И с 22 года большую часть работала интеграционным тренером для беженцев из Украины. За моими плечами уже я насчитала практически 5000 часов индивидуальной групповой работы терапевтической. Поэтому Ам, это то, что я считаю уже, можно сказать, назвать моей миссией. Ну, кроме того, я уже 20 лет в Германии, я приехала из Украины, и у меня 3 высших образования, больше 10 лет работы в найме, в немецких компаниях, в международной торговле в целом. Поэтому то, что касается вот опыта прохождения этой интеграции, изучения языка, вот эти все сложности, это прям на живом, на своей шкуре испытала, вот, и объединила это потом под конец с психологией, психосоматикой, как это влияет на наше состояние, соответственно, и тело, вот, Мгм. все вот эти моменты поправилась после переезда, да, это как бы практически нормальный эффект. Ну, в общем, Мгм. очень много моментов. И да, с 22 года, с началом всех событий, я работала для государственных проектов в поддержку тех, кто приезжает в Мгм. Германию, и, соответственно, сопровождала их на разных уровнях для того, чтобы они наиболее комфортно для себя могли Мгм. адаптироваться и ну, как бы прийти в себя. Вот так Мгм. вот. Да, Ну, и, я хочу конечно, сказать, что я знакома да. с людьми, с которыми ты работала. Собственно, я на тебя вышла через твоих подопечных, вот, и отзывы, конечно, я могу сказать, что Мария реально помогает. То есть это не просто человек, там, который там назвался коучем, получил бумажку и все. Реально работает ну, и с беженцами, и с иммигрантами. И вот я лично знаю людей, которые нашли ну, новые опоры в новой стране именно благодаря тебе. И это прям снимаю шляпу. Это реально очень круто. То есть это Это реальные кейсы, здорово, которые я конечно, знаю. да, да, да. Да, я очень, это такое, когда видишь людей, которые приходили сначала с тусклыми глазами, ну, не то, что безнадеги, но, Мгм. знаешь, в таком состоянии разбитом, полностью разобранном. И потом, когда они начинают немножечко понимать, что, у меня вот такие шансы есть, и такая идея пришла, и тут сразу за мотивация, ты понимаешь, Мгм. что это все не зря. И видишь смысл своей работы. Это, конечно, самое ценное на самом деле. Вообще, когда ты что-либо делаешь.
Деньги, конечно, хорошо, кому они всем Да, нужны, но когда ты вот этот еще отклик видишь, это несравнимо ни с чем. да. Давай, может быть, какие-то ты видела резонанс вопросы. Давай, может быть, сразу по каким-то вопросам, которые у тебя остались в голове, какие-то были. Может быть, мы сразу на них будем давать ответы. А, Вот я Кто хотела нас открыть, да. слушает, ребят, дайте знак там, какой-то плюс-минус, как нас слышно вообще, Да, потому кстати, что, как связь, мы пока да, что, да, разгоняемся, но я думаю, что было бы здорово узнать, вообще слышно нас. И, возможно, у вас уже есть вопросы. Может быть, вы пришли, посмотрев эфир. То есть, если есть вопросы, самое время их задать. А я пока открою. На самом деле были вопросы, насколько я помню, по много комментариев, или какие-то были комментарии, да, там, где мы разговаривали про культурный шок, про мгм. разницу менталитетов. И вот сейчас мне лучше открыть, чтобы не соврать, потому что Давай, давай, интервью было да, 3 недели назад, и, возможно, какие-то вопросы, ну, в смысле, я забыла или, может быть, даже не увидела, потому что, конечно, На э, самом деле, я тебе могу сказать, что по поводу культурного шока, это, конечно, опять же, восприятие личное человека. У кого-то он есть, а у кого-то его не будет вообще. Кто-то был уже за границей до отъезда, а кто-то первый раз вообще выбрался, не знаю, в столице даже не был, своей страны. Есть да, такие люди. А для кого-то там вот эта социальная помощь, которую здесь платят, это ого-го, не держал денег таких даже, а для кого-то это сильно-сильно урезанный бюджет, который вот да, еле-еле, и все сгорело там, ну, к сожалению, да, ну, то есть как бы разные есть моменты, поэтому, соответственно, у кого-то это будет, у кого-то нет. Все, ну, это все абсолютно индивидуально, да, в зависимости от того, какой бэкграунд у людей. Конечно, да. возраст, вот, ну, чего уж там, уровень образования, уровень того, что, чем человек занимался, все это влияет, все имеет Мгм. значение. Поэтому сколько через меня уже людей прошло, то я, конечно, такой спектр повидала от академиков, да, как тут их называют, с образованием высшим по 3 диплома, там по несколько бизнесов имели, Мгм. до людей, которые абсолютно не умеют читать, писать. Ну, как бы такое Даже тоже такие есть. есть, да? Ну, к сожалению, в нашем мире, оказывается, есть. Я сама, вот это для меня, наверное, культурный шок в последнее время был, потому что я, ну, как бы я привыкла больше, сейчас это будет заносчиво, может быть, звучать чуть-чуть, да, но окей, как есть. Привыкла больше работать с образованными, там, как бы, академиками, а тут вот такое. Хотя это не говорит, что люди плохие, нет, ни в коем Мгм. случае. То есть речь не об этом, просто что другой способ работы и подход нужен, да, и, соответственно, люди воспринимают новое, новую Мгм. страну тоже абсолютно по-другому. Да. Вот, так что, Слушай, вот наконец-то дошла я добралась до комментариев. Значит, очень большой резонанс вызвал наша с тобой беседа в плане работы и рынка труда. Вот. мгм, Был такой у нас с тобой момент, когда ты говоришь, что, в принципе, я спросила, да, в Германии для кого, какие там профессии нужны, и ты говоришь, что главное сюда людям надо ехать, которые готовы работать. То есть, если тут работаешь, то, собственно, да, есть вот вам сюда, вот, то есть, да, когда я спросила, для кого. И вот люди пишут, что большая нехватка там сантехников для постановки ванн, душевых кабин, электричества и постройка дома, то есть это рабочие, плотники. А, Это, кстати, очень классно. Во-первых, это такая актуальная тема, она всегда актуальна. Вот. А во-вторых, и вот в том числе и к людям, да, вот как ты говоришь, разного уровня. У нас дома, да, там в Украине, например, и, мне кажется, вообще в странах СНГ есть такой стереотип, да, что это люди, которые вот прям, ну вот перечисленные мной профессии, там сантехники, еще кто-то, это люди типа с низким достатком, вот, и многие не хотят идти работать на такую работу. Вот. Ну и вот частый вопрос, какую работу можно найти в Германии. И я действительно могу сказать, ну, не только, наверное, про Германию. Мое мнение, что вот все страны одинаковые, все там люди кушают, писают, какают, спят. да. И ну, нужны все, везде, всегда. То есть вопрос, ну, наверное, я вот считаю, что в первую очередь нужно задать себе, что ты хочешь в этой жизни. Ну, ну, Однозначно, от да, чего ты да, получаешь кайф. да. Вот. Вот вопрос к тебе насчет сантехников и так далее, да, ну вот такой работы. Как с этим дела, например, в Германии обстоят? Ну вот по твоему опыту. Абсолютно правы, кто писал, что люди нужны эти, да, нехватка.
Какие-то моменты, вот что строительные, вот что касается строительных профессий, возможно, нужен мастер-бриф. Мастер-бриф — это определенная лицензия, разрешение Мгм. на работу. Например, если человек там связан с несущими конструкциями, ну, все, что связано с угрозой жизни, да, с безопасностью. С сантехником, не знаю, я не работаю в учреждении, которое выдает тебе разрешение право на работу, как бы, да, но это все можно узнать. Там Мгм. может быть попроще, но да, люди нужны однозначно. И это не факт, кстати, что они такие прям малоимущие. Они иногда больше зарабатывают, чем те, кто сидят в офисе. Это у нас Мгм. просто, кстати, вот тут я добавлю, что это у нас разница менталитета, что мы привыкли, что те, кто ходят в офисе в костюмах, они якобы состоятельные, а те, кто в рабочих костюмах с, там, не знаю, сумкой с Да. приборами, да, кто руками работают, типа они зарабатывают меньше. Поверьте, это не так. Германия — это для нашего менталитета рвет шаблоны, потому что здесь может быть все что угодно. Здесь может человек, который работает, у нас тоже вот в менталитете есть, почему вот это мнение, сейчас я перескочу, да, не хочу работать Мгм. на дядю. Вот это вот такое, типа, это постыдное что-то. Потому что ты Мгм. типа меньше зарабатываешь, чем частный предприниматель. Потому что у нас реально предприниматели больше могут заработать. У нас нет вот этого ограничения. То есть, в принципе, тебе все не то, что открыто доступно, но так есть, да, налоговая база другая. Здесь человек, который в найме, может больше иметь по итогу, чем частный предприниматель. Мгм. Мгм. И это вот тоже, пока ты не ощутил это, ты думаешь, ну вот сейчас я тут как бы, да, по-старому из того мыслится. А здесь на самом деле не так. Поэтому и не факт, что сантехник может меньше иметь, чем тот, кто сидит в банке. В банке, например, там у нас это же в банке, это вот Да, да, чистенько, да. все костюмчик, все Поверьте, в банке как раз это прям самое, можно сказать, не то что низкооплачиваемое, ну там не густо они имеют. Вот. И никто на позицию какую-то сразу вас не возьмет. Нужно иметь в виду, что вот кто приезжает, да, я правильно, ну, я так и считаю, что любые работы хороши, и на любые профессии работы люди нужны здесь. Мгм. Но нужно иметь в виду, что начинать нужно будет, ну, не с самых низов, но, скажем так, если вы там были на позиции менеджера какого-то отдела, извиняюсь, то сразу нас на позицию менеджера здесь никто не возьмет. Элементарно, потому что это безопасность. Человек должен пройти позиции эти хотя бы в какой-то период времени, чтобы ты все, Мгм. чтобы тебя как бы узнали, да, и потом тебя могут поставить по уровню знания, они поймут, да, все, человек подходит. Только поэтому. Не потому, что ты какой-то второго сорта, как у нас любят иностранцы наши, да, сразу же говорить, и кому мы тут нужны, и вот это вот, ну, конечно, нет, ребят, просто вас тоже должны увидеть, насколько знания вообще соответствуют, насколько вы, как бы, в принципе, квалифицированы. Поэтому только, ну, из-за таких соображений. И иметь в виду, что, да, начинать где-то, может быть, на шаг чуть-чуть назад. Да, да, да. Ну, слушайте, это может быть цена того, что ты меняешь вот такую полностью среду. Это если я говорю о тех, кто желанная иммиграция, да, вот Мгм. это ты платишь, нужно быть готовым к этому. Плюс ты в несовершенстве знаешь язык. А те, кто вынужденно выехал, там вообще, то есть там, ну, это другая история немножко, да, но это тоже, это, Ну вот, кстати, эту тему мы сейчас тоже коснемся. У меня прям по этому поводу, ну, как бы, есть определенное мнение, но мы попозже по поводу да. тех, кто вынужденно эмигрировал. Я хотела добавить к твоему вот рассказу, что у меня прям есть личные люди, личные знакомые, которых я знаю, люди, которые вынужденно эмигрировали, которые пошли на профессию продавец там в сетевые магазины в Германии. И, во-первых, хочется сказать, что эта позиция в Германии, ну, на нее нужно учиться. Это 2 года Ausbildung. Вот. Это раз. Второе, человек стартово получает 24 евро в час. Дали зарплату. На минуточку, да. Ну, как бы, да, у нас там взгляд, там, ой, продавец, кассир, там, что он там зарабатывает. Вот ответ. Да, То есть это вполне нормально. да, И я также знаю людей, которые занимаются вот в сфере обслуживания домов, то есть вот есть управляющие компании, которые, да, помогают с ремонтом, и они получают тоже, ну, не так уж плохо, то есть наш да, стереотип, вот, учителя очень хорошо зарабатывают,
ну, вот строительные профессии. То есть Да. реально в этом смысле Германия рвет шаблоны. И действительно, эм, и действительно, ну, как бы нужны как бы все, и главное понять, что тебе нравится, что тебе по кайфу. Если тебе нравится водить машину, и там нравится таксовать, и таких я тоже знаю, Да. вот, и этим реально можно классно зарабатывать и получать удовольствие от жизни, и вообще Да. не думая ни о каких там стереотипах. Да. Вот. Так что это каждое слово подтверждаю, хотя... Да, да, да. Я тут могу добавить, что, конечно, нужно всегда стремиться к тому, что нравится, но я хочу немножко на землю вернуть, да, потому что всегда в начале, и это не то, что там какая-то, там, не знаю, обломать крылья, нет, всегда в начале нужно с чем-то таким мириться, с тем, что даже элементарно, чтобы дали ПМЖ или продлили визу. Мгм. Хотят, чтобы был какой-то контракт и показал человек зарплату. Ребят, ну, какой-то период пойти поработать в том месте, где платят, для начала тебя готовы взять, для того, чтобы элементарно ты даже язык выучил, ну, как бы Мгм. потренировал его, попрактиковал. Но это ничего зазорного в этом нет. Я тоже продавала и мебель, и шторы, и я в магазине работала в начале, да, то есть у меня Мгм. был этап, где это у меня было ориентировано, я только закончила учебу свою здесь и не знала, куда идти. Ну, Мгм. что значит не знала? Я не сидела, я просто пошла в магазин пока я Мгм. ориентировалась, там у меня такая была переориентировка. Вот, Да. поэтому, как бы, да, брать то, что дают, а потом из этой позиции уже искать то, что хочешь. Не, ну иногда нужно продумывать на несколько шагов вперед. То есть не то, что там, вот я не хочу сюда идти, ты подумай, может быть, это даст тебе перспективу. Вот. Ну И да. как раз вот из этого хотела сказать, там, не знаю, задать вопрос, как это правильнее. Очень многие беженцы, да, назовем так, вынужденные иммигранты, вот приезжают уже несколько лет, сидят и такие, ну, типа, вот мы же скоро уедем, вот мы же вот-вот там уедем, а на самом деле тем временем они даже не понимают, ну, мое, опять же, там, опыт и мнение, что когда они вернутся, они увидят, что они больше там жить ну, не могут после 2 лет проживания в той же Германии, потому что они привыкли уже несколько к другому уровню жизни. Мгм. И как те, кто приехал, и это пособие для них кажется гигантским, так и те, кто им кажется, что мало, но на самом деле это тоже деньги, и когда они приходят Конечно, просто да. так, вот, ты уже как бы не замечаешь, как ты привыкаешь к тому, что они приходят просто так. Вот. Можешь ли ты дать какой-то, ну, не знаю, какой-то совет людям, которые вот все сидят и думают, что все это временно. Вот что им сейчас делать? Вот они, мне кажется, очень многие сейчас на таком распутье. Кто-то возвращается домой, а кто-то не возвращается, потому что, ну, там, либо некуда, либо что-то. Может быть, есть какой-то... Ну, понятно, что универсальных советов нет, да, Да, но, может быть, да. какой-то подход, да, какие-то вопросы, может быть, можно себе задать для того, чтобы, ну, Да, я принять понимаю тебя, решение. да. Я сразу, да, ты сказала уже, но я проговорю еще раз. Я не даю никогда советов, но м, я всегда так настраиваю вот всех тех, кто через меня проходил, ам, максимально использовать с пользой то время, которое вы сейчас проживаете. Мгм. И это такое апель, да, ну, обращение, неважно, к тем, кто приехал сюда и точно понимает, что он останется, и к тем, кто точно понимает, что он уедет, и к тем, кто на перепутье стоит, Мгм. кто взвешивает. Потому что те, кто точно тут останутся, вам в любом случае надо собираться уже, да, и как бы выходить из жертвы и действовать. Потому что иначе будут все те, кто идут дальше. Но даже те другие, это ладно, речь о вас. То есть вы быстрее выйдете на тот уровень, который вы хотите, вы быстрее выучите язык, вы быстрее комфортно начнете себя чувствовать. Те, кто Мгм. точно хотят уехать обратно или на перепутье, скажем так, то вот это время, которое здесь, дай бог, скоро все закончится, и там человек есть, ему есть куда возвращаться, и он точно вернется. Но вот это время очень эффективно, полезно использовать. Выучили язык, попрактиковались, уже где-то поработали. И человек приезжает обратно, вот у меня опыт есть работы в Европе. К нему совсем Мгм. другое отношение. Потому что когда, например, опять же, я в таком, давайте
пессимистичный вариант возьмем, да, прям пессимистичный, оптимистичный Ага. вариант, когда действительно начнется все отстраиваться, все будет хорошо, и пойдут опять инвестиции, и там поедут фирмы, компании, например, немцы те же. Как вы думаете, кого они будут на работу брать? Ну, Украинцев, конечно, которые там, которые абсолютно вообще в разложенном состоянии, ни немецкого, ничего, или те, которые побыли здесь и выучили язык, если они выучили его, конечно, здесь, а если он еще поработал, так вообще welcome, willkommen, як то кажуть. да, да. Да, поэтому чего сидеть, время терять? Элементарно даже, просто жалко. Время это то, что невосполнимо. И тут я хочу сказать, почему-то это поток сейчас идет, кому-то это, видимо, нужно будет услышать, кто будет смотреть записи, кто сейчас слушает. Отличие успешных людей, мышление успешных от неуспешных. Для успешных самый ценный ресурс – это время, потому что они понимают, что они его ни за какие деньги потом не купят. Мгм. А для бедного, извините, неуспешного, но у меня бедная, бедные, Да, богатые, для бедного время всегда есть, понимаешь? То есть для да, него самый ценный ресурс – это деньги. да, Вот и да, все. А согласна. потом, когда время ушло, вам там скажут, да, кто сейчас сидит, все, параграф закончился, если ты не нашел работу, будьте любезны. И все, и без опыта, и без языка. Я такой, ну я не знаю, я в декрете просидела 3 года. Девочки, мальчики, вы 3 года сидите, YouTube открыли, учим язык. Падежи, времена, это можешь самостоятельно выучить. Да. И я очень строго говорю всегда со своими. Я, конечно, суперски объясняю тоже немецкий. Ну, я не учитель немецкого, но у меня у самой выработалась уже такая не стратегия, а как... Я Методика. достаточно быстро сама выучила язык за 7 Мгм. месяцев, да, сдала уже на B21 для поступления в университет после 7 месяцев. До этого немецкий я не учила, поэтому я знаю, как его учить. Я знаю, что такое как бы включаться быстро для результата. Поэтому, когда мне рассказывают 3 года, вот это я была в декрете, так в декрете там времени до хрена, ну, извините. Да, сидишь, ребенок уснул, сидишь себе учишь. Ну а что? Ну, Да. то есть, какие-то такие моменты, то есть не терять это время. И да, заставить никого невозможно. Мгм. Невозможно никого. Другое дело, что иногда свои мозги не вложишь, да, палкой в рай не загонишь, и, в принципе, те, кто хотят найти мотивацию, они ее найдут. Они вот в этих даже словах наших с тобой сейчас, они Да. найдут эту мотивацию. Вот я даже читаю тоже, да, как хоть даже хочется, но появляется желание сделать хоть что-нибудь в конце концов, да, то есть это вот, а нет ли Мгм. цель? А те, кто не хотят, и смысл нету их мотивировать, Ну, те, кто поэтому... не хотят, они эфиры не смотрят. Вот я Да, могу тоже да, сказать, там, веду да, канал, говорю, ребят, я пишу, вот я прям пишу вопрос там, сделайте вот это, напишите там результат свой. Лайки идут, никто ничего не пишет. Ну, мне пофиг там, вы не для меня пишете, вы в первую очередь, я вам говорю, для вас это сделать, там, ну, да, какие-то там упражнения. да. Вот. И вот я с тобой полностью согласна, что иногда хочется, вот смотришь, там сидят 3 года, мы когда-нибудь уедем, поэтому мы там типа язык не учим. Ну или там мы ходим на курсы, но не учим. Блин, это такая возможность, тебе бесплатно предоставляют возможность выучить язык. Окей, ты не сдашь экзамен B1, там B2, но если ты сможешь хотя бы чуть-чуть коммуницировать, хотя бы вот капелюшечку, и потом, когда ты там вернешься даже домой, дай бог, ты скажешь, да, я, ну, там, 2,5 слова связать могу, или я все это время там прожил в Германии, а я вот зато язык выучил. Или, не знаю, профилактика Альцгеймера, в конце концов. То есть это просто, ну, просто огромная возможность. Чем еще там заняться, да, если ты не работаешь? А тем более есть возможность. Я просто вспоминаю, да, вот про этих так называемых родственников за границей, про которых там говорили, есть богатые родственники за границей. Теперь ты знаешь, что эти родственники не богатые, однако, это мы, ну, очень многие рвались на Запад, ну вот, Теперь этим возможность. богатым родственником стала ты, да? Да, да, вот, многие Да-да-да, понятно. рвались на Запад, многие пытались тогда, ну вот я тогда, до там войны, допустим, пытались эмигрировать, пытались переехать, получить вид на жительство. Сейчас вам дается такая возможность, и очень многие в этом видят какую-то там божью кару, не знаю, там еще что-то. Вот, говорят, вот, не учу, потому что у меня депрессия. Так возьми и сними фокус с депрессии на изучение языка. Ну, это не так просто. Это не так просто. Сейчас очень многие Конечно. так погрязли. Я просто же работаю с этими людьми, М, и
они даже упираются. То есть там даже какие бы техники ни применял, то есть твердое убеждение, но это жертва, это позиция жертвы. У нас, в принципе, постсоветское пространство, оно воспитано все в жертве, да, в том, что это менталитет, это наша такая советская, постсоветская прошивка, техническая, автозаводская, знаешь, как вот. Даже если мы родились, может быть, позже, но нас воспитывали те родители, поэтому как бы это у всех есть. Вот, и вот эта жертвенность такая вот, я типа вот у меня так все плохо, и я вот в этой депрессии, мне так вот все. Это иногда не выбить из некоторых. Это я как психолог говорю, это как бы по Слушай, ну факту. я помню, у нас тоже в группе был человек, который говорил, вот я к вам пришел, чтобы вы меня замотивировали. Ну, дорогая, Да, да, ответственность на есть тебе. такие. В первую очередь на тебе, а не на тренере, не на коуче, Да, не на да, да, Господе да, Боге, назови это как хочешь. да. Кроме тебя никто не замотивирует, поэтому вот прям такой хочется месседж, если ты смотришь там трансляцию и ждешь, что тебя кто-то замотивирует, ну, подними попу и замотивируй себя сам. Это позиция жертвы, позиция ребенка, вот мне кажется, когда ты ждешь, что за тебя кто-то что-то решит. Вот, а потом за тебя решают, а ты такой недоволен, ну ты как бы вот живешь недовольный, но вот это ж не я решил, это ж на кого-то, на ком-то другом ответственность, что меня заставили там вот это делать. Очень удобно. Да, да, Вот. да. Ну, хочется, у меня, как это, для меня так тема работы актуальна, хотела тебя еще чуть порасспрашивать. Давай. Вот как ты думаешь, окей, вот, допустим, человек приехал, но вот прям язык совсем не идет. Хочется узнать твое мнение, какой шанс вообще устроиться на работу без знания немецкого в Германии, и на что можно рассчитывать? То есть какие есть, вот, на твой взгляд, и твои кейсы, может быть, поделишься? Может быть, кто-то есть в твоей практике, кто классно устроился без знания языка? Да, да, да. Первый сразу момент, язык совсем не идет, это значит, ни хрена не делаешь. Я вам честно, Да. я не люблю вот это вот, вы такие молодцы, розовые очечки, мы снимаем розовые очки. Я говорю, значит, ты ни хрена не учишь. Если ты хотя бы учил страничку в день читаем, выписываем новые слова, выписываем переводы и учим переводы. Открываем ютубчик, 15 минут, падежи, сегодня один падеж, завтра другой, третий, четвертый. Все. И времена. Ребят, месяц, два, три, ты точно всю базу возьмешь. Это все зависит от человека. То есть вот это вот не идет, это ты, значит, не делаешь. Вот и Ну, может, все. может, не хочешь, окей, вот, допустим, не хочет человек учить. Не хочешь, однако, знаешь, на завод никто не хочет идти. Мгм. Почему-то. Ну, как бы, хотя и для Так завода а на завод нужны. не берут без языка. На завод Слушай, про регистрируют. завод я тебе расскажу. Давай так. Сейчас давай к заводу Да, вернемся, напомни мне. да. А по поводу того без языка. Вот перед вами тоже человек сидит, по сути, который, ну, я могу сказать, я практически без языка начинала. Я начинала работу в фирме в русскоязычной фирме. То есть Мгм. есть, да, очень много компаний, которые ведут там бывшие переселенцы из Казахстана, откуда вот, которые говорят тоже на понятном языке вам. Или Мгм. есть на фирме кто-то, если, может быть, немцы владеют, но кто-то, кто вам объяснит ваши обязанности на понятном языке. Мгм. Вот и все. Абсолютно. Поэтому это как бы кто ищет, тот найдет. Поэтому шанс есть у всех. Я начинала вот так. Мгм. Перед вами вот этот человек сидит. БМ. Я имейл не могла составить, вот честно. Брала какой-то формуляр там, да, под копирку, все, и потом потихонечку, по телефону вообще был тихий ужас. Я старалась не подходить к телефону. Вот, поэтому, ну, потом потихоньку тоже и это пошло. Поэтому вот так, да, все возможно. Очень много таких, которые, и они знают, они берут наших. Мгм. Далеко ходить не надо, даже наша компания, да, ну, у меня там семейная, да, то есть мы тоже берем, например, наших водителей. Они вообще ни Б, ни М, ни кукареку. Объяснили инструкцию, все, он понимает сейчас как бы основной момент, и все, и они ездят, да. Мгм. Поэтому опять же, открывайте просто свой кругозор, открывайте свои шоры вот эти, знаете, как у лошадей шоры, чтобы они не пугались лишнего. Вот открывайте, есть все, здесь очень много. Здесь уже даже наши, которые приехали, уже наши сделали фирмы и берут наших же. Вот это я прям хотела, чтобы ты проговорила, потому что вот как человек, который работает, что очень много, я тоже знаю кейсы, когда люди устраиваются, причем Конечно. управляющие ресторанами, вот я знаю человека, он работает управляющим ресторана в Да, Вене,
вообще по-немецки ну, окей, наверное, сейчас уже можешь что-то сказать спустя там 4 месяца, они как 4 месяца открыли. Вот, то есть украинцы открыли ресторан украинской кухни. Сначала открыли в Вене, сейчас они уже открыли в Братиславе тоже. Вот, и вот у них управляющий это человек, который с немецким на «вы». Да, Вот. да, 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 да. То есть это такое, сегодня настолько это мультикульти везде, что было бы желание из серии. И вот. И потом очень многие работают онлайн. Да, онлайн сегодня вообще очень много. У меня все клиенты, например, они практически все русскоязычные. А Мгм. я живу 20 лет в Германии. Я, в принципе, могу на немецком, но как бы да. Потому что я понимаю, что ну, в данный момент я понимаю, что суперэффективность, когда я говорю, объясняю какие-то, я работаю на сессиях, работаю в терапии с человеком на Ну русском. да, Вот и конечно. все. Вот. А касательно заводов, знаете, еще не на каждый завод попадешь. У меня как-то тоже в группу пришел один представитель там, рекрутинговой компании, и он вот, у него, он покрывает, покрывает персоналом, как-то звучит, подбирает персонал для с производств в Баварии вообще. У него огромный там ареал такой, где он работает. И там тоже начали воротить носом наши извините, ну, так, да, завод, не-не-не, ну, что ты, мол, нам тут предложишь, да, сами немецкий вообще ноль, то есть это 22 Мгм. год был еще, только-только. Вот, а потом он рассказывает, ну, он такой же знает просто, как люди реагируют, и, ну, такой уже повидавший тоже, знаете, виды. А, и говорит, да, ну, вот этот завод, например, они поставляют запчасти на Porsche. И это сразу такие там мужчины, сразу, «Мгм», как он назвал зарплаты, они такие, Да, так, и вы думаете, кто-то там пошел, а шанс уже ушел. То есть тогда он был готов взять практически вот там 15 человек, готов был для каждого постараться, чтобы его взяли. Потому что он за руку приводит и говорит, вот этот чувак, я его проверил, и завод его может быть взять. Потому что с улицы ты фиг попадешь туда. да. А сейчас уже шанс ушел. И я очень сомневаюсь, что они все там при работе выучил язык. Ну, очень сомневаюсь. У меня с некоторыми есть Мгм. контакт, я вижу, что ну совсем нет. Мгм. Ничего не Совсем нет. Ну, поменялось. то есть, опять же, это, знаете, за границей нужно понять, вот в интервью ты спрашивала, да, какие качества нужно иметь. Наверное, Мгм. сейчас основное качество — это использовать свои шансы, которые идут тебе сегодня. Не удумать, вот, ну, это еще, знаете, вот будет. Нет, тебе идет сейчас, и бери это. Да, Потому это что точно. мир тоже смотрит, если тебе идут шансы, а ты не берешь, они такие потом меньше, все меньше и меньше эти шансы будет посылаться. Потому что мир смотрит, а нафига им посылать этот шанс, потому что он все равно не пользуется им. Да. Зачем? Да, да. Ну вот хочется сказать, что действительно там ситуация, которая произошла в 22 году, это большая трагедия. Но при этом это огромная возможность для просто миллионов людей сейчас, потому что страны открыли свои объятия и помогают, и столько программ, вот практически в каждой стране, только вот по пальцам можно пересчитать страны, в которых нет специальных программ для иммигрантов. И я сейчас Да, говорю не только о беженцах, а я говорю вообще в целом для да. иммигрантов. Куча стран открыли упрощенную систему для визы талантов. Пооткрывали стартап-визы, карту шансов. Короче, вот, ну вот просто куча стран реально. Тут вопрос такой, возьми, не знаю, там GPT-чат или Google этот, Chrome, и просто загугли, просто задай в поиске вопрос. Вот. И, ну, то есть, вот с этого начнется там твой путь. То есть это очень просто. Но, конечно, позиция жертвы, бедного, несчастного, это гораздо удобнее, гораздо, ну, она комфортная. То есть это, как бы вам ни казалось, что вам плохо в этом, это зона комфорта. Вы привыкли к этому плохо. Да. Вот. Я тут тебе могу сказать просто, ну, как бы, возможно, на такое в целом на будущее. Я для себя это тоже поняла, что работать только с теми, кто идет на запрос, у кого вообще он есть. И как бы когда человек сам уже готов и обращается. Не тянуть никого, потому что это бесполезная, энергозатратная, ни к чему не ведущая деятельность, которая только тебя саму разрушает. Вот и все. Ну вот я очень понимаю, я тоже делаю то же самое, то есть вот у меня есть канал, база знаний. Сейчас я ее создаю, формирую, она в открытом доступе. Вот заходи, бери,
пока она бесплатная. Хочу обратить на это внимание, потому что как только она будет сформирована, там уже, Да, ну, такого доступа не будет. Потому что я да, пока начинаю, раскручиваю, вот, пожалуйста. Вот, через какое-то время это просто я все это закрою. Но люди не хотят, то есть они там пишут в итоге там два-три человека в лучшем случае участвуют в этом, и ты вот видишь, кто замотивирован. Но опять же, это, наверное, та же история, как и про деньги. Знаешь, когда люди приходят, ты даешь бесплатные консультации, люди приходят и не слушают тебя. Как только ты говоришь, что там ценник вот такой-то, к тебе реально приходят замотивированный, ну реально да, замотивированный да. человек. Ценить Вот. будут больше, когда это что-то стоит, конечно, да. Да, да, поэтому это прям в точку, не в бровь, а в глаз, как говорится. Да, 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 да. Вот. В общем, как думаешь, какие, ну вот, допустим, да, опять же, вот, может быть, есть какие-то кейсы, которые ты могла бы привести для того, чтобы люди на пальцах поняли. Может быть, мы как-то размыто говорим, да, что вот человек приехал, сделал там то-то, то-то там, и вот устроился на работу, прям успешный кейс, хотя там сам не ожидал. Вот какие-то вот такие есть у тебя, может быть, истории, когда человек вот прям, не знаю, удивил или прям классный, ну, классный кейс для тех, кто, ну, вот хотел бы, но пока немножко там не знает. Или, может быть, какой-то человек, не знаю, там работал, вот у меня, например, в группе была женщина, которая работала там HR в Приватбанке, вот, и в итоге, ну, в общем, она нашла себя в другой профессии в Германии, хотя была прям 1,5 года прям растеряна в хлам, она вообще не знала, что делать. Да, Вот, может ну, быть, у тебя есть такие? есть, да, элементарно есть примеры, где из одной сфере, вот если ты говоришь про недавних Да. приехавших вынужденно здесь, да, за год-полтора учили до B1 самостоятельно, без экзамена, и начинали собственную деятельность, Мгм. да, Насколько собственную я знаю, деятельность. даже есть возможность как-то с поддержкой, да, государственной открыть типа ФОПа или что-то такое, или нет? Не, ФОП ты не путай. ГМБХ это 25 тысяч уставной капитал, 12 с Мгм. половиной, если уже есть, тогда можно уже делать Мгм. документы. Это абсолютно ни к чему, смотря чем вы будете заниматься. Если вы будете Мгм. какие-то консультационные услуги давать или в интернете делать, не знаю, СММ вести, рилсы делать или еще что-то, какие-то услуги даже консультационные, тебе даже Мгм. ГИВЕРБы сегодня делать не нужно. То есть ты можешь элементарно выставлять счета, нужен налоговый номер, да, но он у Мгм. всех есть. Вот, и до определенной суммы не облагается НДС, вот, Мгм. и до определенной суммы не платится ГИВЕРБы, что и все такое. Вот, поэтому так очень-очень есть условия, даже не нужно сейчас делать ГИВЕРБы, не всем даже. Вот Мгм. это я вот Гиверб из это что? ГИВЕРБы Расскажи. это частный предприниматель. Мгм. Вот. Просто чтобы было понятно, да, о чем мы говорим. Да, это частный предприниматель, да. Мгм. Частный предприниматель, как единичный такой, да, как это называется у нас? Ну, частный предприниматель. То есть Ну это не да, да, да. компания, да, компания, о компании речь не идет. Компания ни к Мгм. чему здесь. Ну, типа самозанятый, да, наверное, это называется. Самозанятость, да, Мгм. самозанятость. Мгм. Вот, Классно. все есть, да. Кейсы такие есть, я прям не буду называть как бы направления, потому что смысла нет. Мгм. Но, опять же, эм, из последних таких многие устраиваются на работу, ребята, прямо в найм, но они и хотят. Но я, честно говоря, вначале всегда всем рекомендую побыть в найме. Почему? Потому что, во-первых, это у тебя подспорье для визы. Вам не будут давать ПМЖ, если у вас нет контракта. Мгм. Контракт и с вытяжкой из зарплаты, где ты платишь налоги, где они видят это. Мгм. Потому что всегда нужно предъявить 3 последние зарплаты на Мгм. момент подачи документов. И второе, в Германии вообще, в принципе, все завязано на найм, на контракт, на работу. Легче квартиру получить, легче получить какую-то там, не знаю, в лизинг машину, если нужна, ипотеку ту же. Да, и, в принципе, с недвижимостью, вот как наш менталитет это любит, вот свое жилье, Да, вот это да, вот все. да. Да, тебе намного проще получить это жилье, имея контракт на работу. Мне уже Мгм. через там полгода контракта на работу в магазине в простом я продавала шторы. Мне уже готов был банк дать на маленькую квартирку ипотеку, на минуточку. Мгм. Без В первоначального взноса или с Гамбурге. первоначальным взносе? Да нет, конечно, это разные случаи есть. Ты можешь получить Обалдеть. ипотеку и без, и с, в зависимости, там будет просто разница в выплатах.
Люди, Класс. узнавайте, ходите в банки, узнавайте просто, придите, спросите. Вот у меня такая есть контракт такой, я столько-то зарабатываю, какие шансы, на какой кредит я могу рассчитывать у вас? И они вам Мгм. скажут. И вы там, ага, мне там уже тогда давали, например, 80 тысяч, это было 20 лет назад, ну, Мгм. 17. 80 тысяч, я на 80 тысяч могла купить двухкомнатную квартиру в Гамбурге. На Обалдеть. минуточку. Да, Просто работая продавцом, чтобы вы понимали. То есть это не конечно, просто да, какой-то там да, да, супер, да, супер да, работа, да, а да, просто, да. да, да. Как Я тоже делают знаю. многие, как делают многие, в принципе, вот у нас так и есть, Мгм. вот среди моего окружения, да, там брали 2 квартиры и сразу их сдавали дальше, и те, кто жители, да, они платили этот кредит, по сути, через МИТу. Ну, они платят за квартиру, то есть сразу ее сдаешь, и сразу выплачивается кредит. И ты, по Да, у меня сути, тоже есть знакомые, которые занялись вообще бизнесом в Мьюнике. Это вроде Мьюник, да, называется, курортный такой город. Они купили несколько объектов, да, и сдают посуточно, и у них, по сути, эта ипотека, вот этот кредит да, перекрывает, покрывается. даже еще сверху Это вообще не сложно. остается. На самом деле, это возможно, вообще в больших городах всегда снимают квартиры, это всегда спрос. А Мгм. во-вторых, ну, опять же, это дают, когда у тебя есть контракт Да, да, да. на работу. Если его нет, вот даже ради этого стоит иногда где-то походить. Вы думаете, я там прям так расцветала в этом магазине? С 2 образованиями, на минуточку, с 2 высшими дипломами, высшими образованиями, красным дипломом. Но на тот год я просто корону сняла, поставила на полку и просто Да. ходила, работала, понимая, Ну, что это не на всю жизнь. ну, тоже классно, когда вот тоже такой совет, да, тем, кто там всю жизнь на себя работал, там предприниматели, ты понимаешь таким образом культуру и смотришь, как работает структура страны. И это тоже вопрос не только про Германию, да, вот сейчас речь идет. Это вообще в целом в любой стране Да, очень да, классно поработать какое-то время в найме где-то, вот, да, узнать менталитет, поближе с какими-то закидонами местными познакомиться в конце концов. То есть это тоже ну да, да. важный такой момент. Да. Даже не знаю, что-то еще, может быть, хочется добавить. В принципе, у нас по вот видео, да, наверное, вот этот вот, это был такой основной пул вопросов, который, ну вот, вопросов было больше всего реально по работе. То есть там такой рилс, где мы с тобой обсуждаем трудоустройство, да, и ты говоришь, что главное, это, чтобы человек знал, типа, что хочет в этой жизни, вот, Да, а ну, типа, рабочие и профессии разные, нужны, разные важны, да. вот. Может быть, есть какое-то, ну, какая-то у тебя, какое-то желание что-то добавить и какой-то посыл рассказать что-нибудь еще? Основной посыл это то, что если ничего не делать, то оно само не придет. Мгм. Все. Я, ну, скажем так, я, может, разочарую многих здесь, но как бы берите, вот сейчас прям закончится эфир, досмотрите 10 новых слов, 15-минутное видео, Мгм. там про генитив, не знаю, конъюнктив 2, он so weiter, вот что-нибудь. И Мгм. упражнение сделали. Супер, молодец, поставили галочку. И вот так каждый день. И смотрим бивербанги, отправляем. И резюме наверняка уже у многих есть. Это сейчас уже бесплатно делает и Джоб-центр, и всем. То есть это тоже несложно сделать. Очень много конструкторов. Почитать. Это все, если на понятном языке уже даже описано. Делать! Делать! Все. Да. Основное делать. Слушай, ты знаешь, я еще хочу у тебя такой вопрос задать тебе, хочу такой вопрос. Какое самая частая отмазка какая у людей, почему они не делают? Просто, может быть, кто-то сейчас услышит и поймет, что это он, что когда вот человек вот это говорит, это, очевидно, не причина, по которой ты не делаешь, а просто отмазка. Вот приходит, Самое что частое, ой, у меня не идет этот язык, ой, у меня что-то там не идет, не ложится, не заходит вот это вот, Мгм. не заходит. Без четких определений причин. Всегда есть какая-то более глубокая причина на самом деле. Вот этого Мгм. не заходит. Ну, я согласна, да, и там, мне не дано, мне очень нравится еще, говорит, у меня нет, нет таланта к этому, там еще что-то такое. Я, знаете, когда-то 20 лет назад тоже слышала такие вот вещи. Все то же самое было, да, ничего не меняется на самом деле.
И я даже радовалась, когда это слышала. Почему? Потому что я понимала, что а я хочу, а мне все дано. А я сегодня и прочитаю там не одну, а две странички. И Мгм. поэтому, когда тебе тоже прижмет или что-то там, да, я буду уже на 3 головы выше и сильно-сильно далеко. И так и случилось. У меня очень много знакомых, с которыми мы когда-то 20 лет назад начинали на одном уровне, приехали по одной программе, там, да, работала, я нянькой работала в семье за копейки, с 3 детками нянчилась с ними, учила язык. Вот все одинаково. Но Мгм. сегодня, не побоюсь этого слова, где я, а где некоторые знакомые, там же, Да. где и остались. Подрабатывают где-то по-черному на уборках. Вот это, вот, знаете, вот эти переселенцы, они также подрабатывают по-черному. Да, да, какая-то Турция, Египет, там они куда-то ездят на эти отпуска. Ну, знаете, если этим довольствоваться, окей. Ну, как бы, если никогда не был на красивом курорте. Но я люблю другое. Мне всегда хотелось больше. Мне всегда нравится красиво. Я всегда люблю какие-то моменты, да, какой-то вот начиная с физических каких-то моментов хотелок до Мгм. реализации. Это все зависит от амбиций. Поэтому чистоплотные, да, чистоплотные, чистолюбивые люди, амбициозные, у них эти вопросы не стоят. Они амбициозные, ну, такие всегда, это большинство, это масса. Может быть, звучит, опять же, это сейчас высокомерно, но it's okay. Мгм. Кто-то прорвется, а кто-то будет сидеть. Это всегда так было, есть и будет. И вам Да. выбирать, будете ли вы бедными и больными с лишним весом, либо вы будете прекрасно выглядеть, Мгм. стройны, потому что это тоже работа. Хорошо выглядеть, да, зарабатывать, чувствовать себя комфортно в стране, где вы не второй сорт. И вас не будут воспринимать как второй сорт. А кого-то, даже те, кто 20 лет тут живут, до сих пор воспринимают как второй Конечно. сорт. Вот и все. Я себя здесь вторым сортом не чувствую. И вам этого желаю. Да, Мне согласна. кажется, Для вот людей, ничего не которые, добавить тут уже. Да. да, для тех, кто вот учит язык, да, и тоже там тяжело дается, если ты каждый день повторяешь, если ты, к примеру, за день выучил хотя бы одно слово, то, ребят, к концу года это на 365 слов больше, чем ноль. Да, Вот, конечно. вот Конечно. просто вот, Вот как просто, да. сказала одна моя знакомая, что ты просто на 365 слов можешь быть тупее, а можешь быть умнее. Да, Вот. да. Самое главное, что оно прирастает в конверсии, то есть в геометрической прогрессии. Если ты сегодня выучил одно, завтра одно, послезавтра одно, а потом у тебя уже мозг привыкает учить, и послезавтра ты уже выучишь два слова, то есть мозг может запомнить два и больше, больше. Ну и если ты будешь знать язык на уровне А1, это на целый уровень больше, чем А0. Вот. Да, Или если ты там сходишь в спортзал один раз в неделю, это на целый один раз больше, чем ноль, вот, а в месяц на 4 раза больше и так да, далее. Вот. да. То есть вот эти маленькие шаги, которые, казалось бы, там, окей, сегодня нет сил, позаботился о себе, там, поленился, окей, завтра нет сил, а послезавтра попробуй сделать что-то чуть-чуть. Попробуй Да. просто, не знаю, Чуть-чуть там. буквально, да, да. Да, да. Вот я, например, считаю, что дуалинго это полная хрень. Но если тебе нравится, то хотя бы позанимайся в дуалинго. И то это будет, ну там, не знаю, на 2-3 слова, как ты говоришь, ты будешь менее тупой, как говорит моя одна Да. знакомая. Сори, что я так грубо, но по-другому я просто сказать не могу, потому что действительно очень многие люди, да, вот я тоже общаюсь и понимаю, что там 2 года назад, 1,5 года назад мы вместе приехали в Германию. И чем занимаюсь я сейчас, и что я за этот год увидела, и что там, чего я достигла, и, ну, типа, в тот точка, в которой люди, эти же люди, да, вот мы в одном там месте жили, грубо говоря, с соседями, вот. То есть у меня там что-то поменялось, у людей просто ничего не поменялось. Да, Вот, это да, прям такой месседж, который хочется, окей, не надо ставить какие-то завышенные цели, там, я буду миллионером. Во-первых, тебе не нужны эти миллионы. Чаще всего, когда люди говорят, хочу быть миллионером, для чего они тебе эти миллионы? А во-вторых, мозг иногда не понимает, как достичь больших целей. Ставь маленькие, ставь степ-бай-степ,
и их достигать больше. И главное, что ты, достигая их, будешь чувствовать, что ты, ну, что ты классный, потому что так и есть. Когда ты что-то Да. делаешь, ты классный. Вот. И еще такой Ну, момент про тех, кто говорит, что мы люди второго сорта, да, вот иммигранты. Во-первых, хочется сказать, что это такое отношение в наших странах было к иммигрантам. И это ничего общего не имеет с отношением к иммигрантам на Западе. Вот. Ну, это мой личный опыт. А во-вторых, ты как бы к тебе плохо относишься как к иммигранту, пока твое окружение, то есть ты сам формируешь окружение. Ты можешь перейти, что-то делать и перейти в такое окружение и общаться с такими, будь то немцы, итальянцы, не знаю, там, американцы, которые, ну, если ты, естественно, что-то делаешь, если это, ну, если ты, конечно, убираешь у них дома 20 лет, то, ну, понятно. Вот. А если ты что-то делаешь, ты потихонечку выходишь в круг, где людям вообще пофиг какой-то национальности. То есть вообще мгм. просто фиолетово. Если ты с ними разговариваешь на тему бизнеса, а не на тему там, где, что хлеб в Европе стоит 5 евро, это дорого. Вот. То есть вы просто не касаетесь даже тем таких, чтобы вы чувствовали, кто иммигрант, а кто не иммигрант. И там М, вообще эти границы стираются. Опять же, да. говорю по личному опыту, потому что приехала я там тоже с, ну, как бы с рандомными людьми, скажем так, да, окружение было совершенно разное. И потом и тоже было у меня такое ощущение, что там вот, к нам плохо относятся. И потом это вот буквально там за полгода этот стереотип ушел, потому что я просто перестала общаться с людьми, которые ко мне плохо относятся. Это раз. А второе, ну, вокруг меня появились люди, которые задают мне интересные вопросы. То есть, ну, их интересует мое мнение. Естественно, если их интересует мое мнение, они не считают меня там человеком второго сорта. Вот и все. То есть ты сам формируешь свое окружение, и это тоже речь не только о Германии, далеко не только о Германии. Однозначно, да. Да. Вот, поэтому маленькие шажочки, окей, не надо ставить там какие-то crazy цели, там вот как Мария, там за 7 месяцев до C1. Я, например, себе таких целей не ставила, и я, я просто, у меня нет мотивации, там нет этого. Однако, все равно там за 1,5 года, вот там B1, у меня, ну вот, Супер, экзамен да. предстоит еще впереди, но я учу. Хотя у меня там свободный английский, мне там, ну вот я по первости у меня было такое, зачем мне этот немецкий? Да потому что это возможность. Вот. Это просто Да. офигенная возможность его выучить. И плюс ты, когда учишь, ты реально понимаешь вот логику. Я вот прям по языку увидела логику, как вот немцы там мыслят, да, вот, ну, отчасти. То есть Да. очень сильно язык отражает ментальность. Не Да. только в Германии, но и везде, собственно. И вот если посмотреть на английский язык, как индусы разговаривают, да, как в Индии говорят, у них же тоже государственный. Если посмотреть, как говорят американцы и британцы, это три разных английских языка. Они Да. используют разные грамматические конструкции, разную грамматику, хотя это вроде бы один и тот же язык. Вот. И главное, что разные времена. То есть где-то кто-то использует, вот как там в Германии любят перфект, а кто-то использует такой. Ну, то есть это три, хотя вот один и тот же язык, но в разных странах его используют по-разному, также вот с Мгм. немецким. И ты тогда понимаешь логику, ну вот логику народа. То есть язык Да. это очень классная штука, классный инструмент. Э, Но это не панацея от лени, от всех болезней. Ты Да. можешь найти работу даже без знания языка. То есть вот это такой месседж, если ты хочешь учить язык, у тебя там есть какие-то планы, это очень классно. Да, вперед. Вот. Но если ты, ну, типа, у тебя нет такой задачи, ты хочешь там пойти работать, не обязательно мыть полы. Есть, можно открыть там, кто-то компании открывает, кто-то ищет работу реально по группам. Вот я прям вижу сообщения, там выйду на работу. Ну, хотя выйду на работу редко люди пишут. Часто бывает просто какие-то вакансии там выкидывают. Но вот опять же, никто вам руки не заламывает написать в эти телеграм-каналы бесконечные, типа, ребят, я ищу работу. И не надо говорить, что я не могу ничего сделать, потому что я не знаю язык. Да. Вот. Да. Это у меня такой крик души. Да. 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 Такой посыл и месседж. Вот. Спасибо тебе огромное. Я надеюсь, что
тот, кто не смог сегодня прийти, посмотрит наш с тобой разговор, может быть, еще какие-то вопросы будут. В Ребят, записи всегда больше смотрят, чем в лайве, потому что как бы не всегда время это, удобно. эта практика так показывает. У меня всегда так, поэтому я абсолютно не смотрю на цифры. Мгм. Вот, так что Вот, ну прям да, хочется сказать, если у вас есть какой-то вопрос, если есть какой-то запрос, не стесняйтесь, напишите мне, напишите Марии, вот, если у вас там вопрос по Германии или какой-то запрос, вот реально напишите. Вам никто не напишет там, иди нафиг, никто просто, вот если реально есть, ну, как бы дорогу осилит идущий, я всегда это говорю, да, вот, просто спросите, напишите, вот, и действуйте. Самое да, главное, да, действуйте. Прям да, возьмите сейчас, правильно ты сказала, откройте книжку, выучите хотя бы да, одно слово. А да, лучше не одно, лучше прочитайте текст и да. выпишите незнакомые слова. Вот и мне, кстати, надо. И да, и я могу